День я мать увижу, и дом родного ри. Забуду, как полыхают в огне дома. Здесь настряет, здесь, как и прежде, идет война. Песок раскален, пока я рано утром.

Здесь какие предки, Идет война. Рано утром Найдут три трупа, Все узнают, что этой ночью пришла беда. Здесь нас стреляют, здесь как и прежде идет война. Запроски, начиняют соусы под шестьдесят. высекают глаза едят. поляке И воды осталось на полглотка Здесь она по стреляет Здесь как и проедки Идет война В людей стреляет Как по мишени Моя рука Забыли бы люди Как все войны На все века Ой пустынной идем в горах. Да, э, но мы вернемся, но все ж кого-то оставим там. Больше года в Афганистане и вот весной Придет мой гибель, я уеду к себе домой. А сейчас я пьяный, взгляну в глаза. Здесь я не стреляю, а там как прежде, идет война. Ну, что же, ребятки, нальем бокалы, за тех парней есть кто отдал жизни во а имя счастья чужих людей. Кто не увидел за сынком гроба родную мать, за тех ребята, кому досталось в земле лежать. Опять тревога, Пять опять мы ночью, опять десница последний бой. ребята, что живы вместе тогда тропой. И опять я вижу, как полыхают в огоне дома. И здесь в нас стреляют.

из Кабула К нам шел отряд Под названием Куда вы каскад Каскадеров Я пошла смотреть И стояла Скрывшись за метей Вдруг смотрю Идет ко мне один Синеглазый Молодой блогин Как взглянула я нашу рыб, так в душе запели соловьи. Позабыла, стыд и шаря. говорю, пойдем со мной, солдат. Как, э, хоть ты не обрезанный копир, только для тебя устрою пир. Спать тебя Собою положу, и с ним не только поражу. Но печально, смотрит Шурави, Это меня красотка не манит. Наш начальник строгий пузырь Заставляет спать на зубы глупый, неразумный шурови, Эти минуты радости лови. Знаю я, в горах сидит душман, Против русских дочит и ядоган. Но смеялся, смеялся шурови. Опять. Забудь, я забыл. Від того? Саван бача. знаєш. знаєте, знаєте. Да. Саван бачать вот, місяць від Ви. <кліг> Наш <кліг> Виступав Дивіться. перед вами Квітко Ігор, відомий афганський бар. <кліг> ну, привітаємо його! <кліг> <кліг> Свороду він є моїм побратимом. Чому? Тому що він був... Зенітчиком свій час. У нього була Зивушка, зу 2 Він вже забувся, що він був. А я це вчив, як офіцій. Хлопці, Це нечайно мені приписали. Нечайно, я з нею не стріляв. Вже добре, з усіх сторін. Йорк, ну все одно ти наш. Зенічик Пуш. Ігор. Ну що ще попросиш. Засвіту. Нет, Слава, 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 Mas eu não sei se você vai me servir, se